Благодарю, Господь, за все улыбки, что рисовал Ты на моих губах, за то, что делал тысячи попыток меня утешить, когда я устал. Спасибо, Боже, что своим дыханием согрел мне душу. Помнишь эту ночь, когда я был плохим известием ранен, кричал от боли и просил помочь? Я помню слезы, только боль и слезы, а надо мною твой кристальный взгляд. Спасибо, Отче, что меня не бросил, что дал мне силы вместе с солнцем встать. Я поражен, пленен твоей любовью, я восхищаюсь дивной милостью твоей. Ты только слово ободрения молвил, как я уже летаю по земле. Благодарю тебя за исцеление, за миг, который жизнь перевернул. На край земли я шел бы на коленях с тобою, без тебя я не рискнул. Боюсь дышать, когда тебя нет рядом, боюсь благословение потерять, боюсь. Но ты сказал: не надо, учись любовью страхом управлять. Учусь, и не скажу, что просто. Благодарить всегда, благодарить за все, когда бушуют в голове вопросы, когда так долго не проходит боль, и ты никак не можешь с этим согласиться, с тем, что Господь с тобой так поступил. Ты не грешил, не мог ты провиниться. Наоборот, ты тратил много сил, чтобы быть полезным, быть в пределе, не отдыхал, порой не ел, не спал. Так посмотреть, так это же нечестно, взамен за жертву получить удар. Терзают душу горькие сомнения. Я с тем в душе никак не соглашусь, что это сделал Бог благословенный. Ну что же, сделал, сделал, ну и пусть. Как вдруг я слышу откровение свыше, пришла пора его благодарить. Благодарить за боль, за слезы. Говори, Он слышит. Он так хотел с тобой поговорить. Твое спасибо в час, когда все худо, звучит, как будто колокольный звон. Ты доказал, что существует чудо, что это чудо для тебя соделал Он. Ты смог подняться выше, над собою. Ты перестал хотеть, просить, желать. Ты научился жить Его любовью, всецело приняв мир и благодать. Аминь.